Шанування всім глядачам телеканалу Запоріжжя. На часі депутатський канал, передача у якій народні обранці звітують перед громадянами про свою роботу. І у нашій студії гість народний депутат України Сергій Кальцев. Доброго дня, пане Сергію. Добрий день, Олечка. І перше питання буде таке. Воно буде стосуватися теми, яка нині у всіх на вустах. З початком роботи третьої сесії парламент активно ухвалює євроінтеграційні закони. Хотілося б знати вашу думку, як ви оцінюєте обраний шлях розвитку української держави. Надо сказати, що Верховна Рада почала працювати достаточно ефективно. Ні, блокування трибуни, і є. Общая позиция большинства фракций, представителей Верховной Рады, голосовать за евроинтеграционные законы. Сегодня четыре приняты во втором чтении в целом. Пятый закон о реформировании государственных средств э, печатных, э, печатных средств средств массовой информации <coughs> находится в стадии принятия. И на повестке дня еще четыре закона: об МВД, о прокуратуре, об изменениях в избирательное законодательство и об усилениях э, гарантии защиты судей через изменения в Конституции. Эти четыре закона мы должны принять не позже 28-29 ноября, который э, э, на вильнюском саммите, э, на котором будет подписано соглашение об ассоциации с ЕС. Уверен в том, что мы пройдем этот путь и все эти законы будут приняты. Ну а теперь об, о главном. Э, для чего нам нужно подписание соглашения с ЕС? Нам нужно пройти... Э, в этом направлении нам нужно увеличить объемы реализации продукции, украинской продукции на рынках ЕС. И это даст нам возможность в конечном итоге повысить социальные стандарты. Это то, что касается каждого жителя Украины, каждого запорожца. Потому что увеличение объема выпуска продукции автоматом влечет за собой поступление <coughs> налогообложения в бюджет. Да? Соответственно, увеличится пенсии, увеличится зарплаты, увеличится другие социальные пособия. И в конечном итоге, э, европейские стандарты, они для нас являются, социальные стандарты, они для нас являются ориентиром. Поэтому мы, в принципе, туда идем. Мы прекрасно понимаем, что путь будет нелегкий. Он будет очень сложный, он будет тернистый, не будет и каши небесной. Будет очень жесткая конкурентная борьба, борьба за рынки, за европейские рынки. И точно так же европейские производители будут воевать на украинских рынках. Но, тем не менее, со старта мы имеем определенные преференции и преимущества. С 10% до 0%. Упадут, э, упадут таможенные пошлины на экспорт украинской продукции в страны Европы. С 40% до нуля упадет <coughs>, таможенная пошлина на экспорт нашей табачной продукции. Э, Будет уменьшена пошлина практически до 0,1% на поставке пищевой продукции. Соответственно, это даст возможность, даст возможность расширить э, объемы экспорта нашей продукции, потому что Снижение таможенных пошлин – это одно из условий конкурентности нашей продукции. Надо сказать, что мы сможем в большей степени экспортировать продукцию сельского хозяйства, кожевины продукции, текстильной продукции, металлопродукции, химической продукции. Но, есть одно но. Мы должны свои стандарты, качества привести в соответствие с техническими регламентами и стандартами качества Европейского Союза. Это, наверное, самое сложное из того, что нам придется пройти, потому что это модернизация наших многих наших предприятий, модернизация основных средств, и это очень для некоторых предприятий, особенно для высокотехнологичных предприятий, это продукция, в том числе мотор, сич, авиастроение, авиастроения, судостроения, многих других таких высокотехнологических отраслей. Это достаточно серьезные затраты, финансовые затраты. Ну я уверен в том, что дорогу осилит идущий, идущие. идущие. А в целом э, у нас достигнуто соглашение предварительно по бо более чем 97% тарифных продукций, тарифных линий и более 95% объема двухсторонней торговли между сторонами. То есть практически все наши товары, которые выпускаются на Украине, могут быть э, приняты на европейских рынках. Таможенные пошлины для э, украинских товаров в среднем уменьшатся с 5 до 2,5%, процентов э, при, э, при импорте и при экспорте таможенные пошлины страны Европейского Союза упадут практически до нуля. У нас есть десятилетний период, он предусмотрен соглашением, которое мы подпишем, на адаптацию и приведение наших норм и регламентов в соответствии с европейскими. То есть сложный будет путь, но я уверен в том, что в жесткой, конкурентно ориентированной борьбе за европейские рынки мы выставим. У нас достаточно умная нация, высокоинтеллектуальный народ с высоким интеллектом и очень серьезным потенциалом. И у нас есть в том числе даже серьезная сырьевая база, которая позволит многим нашим предприятиям просто конкурировать. Ну, для этого нужно немножко вложиться и уверен в том, что мы победим. И возникает логичное питание. Украина рухается в вик Европы. Как же в этом случае быть измытным союзом? Есть определенные сложности. И, например, Запорожская область, тому яркий пример. Мы сегодня более 45% продукции экспортируем в Россию. И всего лишь 18 стран ЕС. Импортируем из страны СНГ не менее 47% продукции и 24% импорта ⁇ это страны ЕС. И Запорожской области, как никакой другой, придется mm -hmm. очень серьезно перестраиваться. Но <coughs> есть вторая составляющая приведение наших стандартов и регламентов в соответствии с европейскими позволит увеличить, улучшить качество украинской продукции. А это даст возможность в том числе дополнительно конкурировать и на тех же российских рынках. То есть это как медаль, которая имеет две стороны. Поэтому торговые войны, которые иногда возникают между государствами, мы это проходили в августе, там, в сентябре, мы увидели действия России, с моей точки зрения, не совсем адекватные по отношению к братскому украинскому народу. Они всех нас чему-то учат. Но правительство с честью с достоинством, и достоинствами президент вышел из этой ситуации. Мы не создали ажиотаж, мы не начали воевать, мы спокойно путем переговоров решили многие вопросы. И сегодня по многим позициям украинским, экспортно ориентированным, вопросы сняты. Более того, мы должны понимать, что вступление в ЕС. Европейскую зону свободной торговли даст возможность защитить э, нас как, как государство, как Украину. Потому что работая с Европой, мы будем ощущать и их поддержку. И если, если сегодня э, Европейский парламент принят определенные резолюции в поддержку э, Украины, то при вступлении на зону свободной торговли с европейским сообществом могут быть предприняты более серьезные меры в части тех стран, которые могут нас, э, условно говоря, пытаться... Я скажу, очень мягко наклонятий, який будуть вести нечесні не способи конкурентної боротьби за зовнішні за ринки. Ви винесли на розгляд парламенту проєкт закону про ветеранів та ветеранські організації. Докладніше, в чому його суть і що це дає власне ветеранам? разработанный законопроект – это первый опыт в отечественном законодательстве по систематизации всего массива основных положений, касающихся статуса и ветеран и социальной поддержки различных категорий ветеранов. Законы должны быть простыми и понятными всем участникам процесса. На сегодняшний момент существуют три закона, которые определяют работу, определяют работу вообще ветеранских организаций, объединений и дают определенную законодательную базу для ветеранов плюс много нормативных актов поэтому цель этого закона объединить все эти законы в один сделать его простым доступным не только там для специалистов но и для всех участников для того чтобы ветераны могли в том числе его кому это интересно прочитать и посмотреть и увидеть то что они хотят увидеть. при этом сохраняются абсолютно все существующие льготы и социальные выплаты которые утверждены на сегодняшний день. Документ о ветеранах и ветеранских организациях под номером 3137 разработан мною при активном участии, поддержке и по инициативе нашей городской ветеранской организации, возглавляемой Короленко Виктором Дмитриевичем. Еще в 2012 году в статусе депутата областного совета я неоднократно встречался с нашими ветеранскими организациями и сейчас регулярно встречаюсь. И Короленко Виктор Дмитриевич попросил меня принять самое активное участие в разработке этого закона. Ну, а у нас три субъекта законодательной инициативы. Президент, парламент и правительство. Поэтому народный депутат обязан просто заниматься законотворческой деятельностью. И вот с ноября 2012 года по июль 2013 года мы с ним активно при поддержке городской ветеранской организации, моей юридической службы, занимались разработкой этого закона. Сегодня он издан. Он поддержан всеми нашими депутатами-мажоритарщиками от Запорожской области. Все депутаты поставили свои подписи. Надо сказать, что мы не первые на этом пути. В России этот закон был принят еще в 1995 году, в Армении в 1992 году, в Беларуси в 1998 в в году, в Беларуси в 1992 году. Такой же, такие же законы существуют и в европейских странах, в частности во Франции. Более того, там создано Министерство по делам бывших военнослужащих и жертв войны. То есть мы с вами не изобретаем ничего нового, мы с вами систематизируем. Некоторые вещи, которые разрознены, находятся во многих законах. А то, что касается знаковых особенностей законопроекта, я их, наверное, даже озвучу. Первое, устанавливаются основные принципы государственной политики в отношении ветеранов. Систематизируется законодательство в отношении ветеранов. Вводится определение статуса ветерана как такового, а именно положение о том, что ветераном является лицо, имеющее заслуги перед Отечеством. Мы много говорим о ветеранах, а в законах действующих определения ветерана как такового нет. Это ну, правовой нонсенс, это коллизия. Вводится новая категория, ветеран государственной службы. Систематизированы вопросы реализации ветеранами права на государственную социальную поддержку. Расширен перечень лиц, имеющих особые заслуги перед Родиной и претендующих на льготы. Конечно же, регламентируется деятельность общественных объединений ветеранов и создаются условия для их деятельности. Я еще раз подчеркну, что этот законопроект создан по инициативе и при полной поддержке нашей городской ветеранской организации. Поэтому все, что касается э Таких законопроектов э, и э, работы над этими законопроектами я все буду делать и выполнять обязательства перед нашей городской ветеранской организацией, перед нашими ветеранами. Для этого существует моя юридическая служба, которая вместе со мной занимается законотворческой деятельностью. То есть, это одно из основных направлений работы народного депутата. І від законодавчої діяльності перейдемо до питань, які актуальні безпосередньо, безпосередньо на окрузі. Я знаю, що за вашою підтримкою у цьому році в заводському районі були відкриті шість комп'ютерних класів. Як виникла ідея спрямувати зусилля саме на це? що питання не вчора обновлення матеріально-технічної бази учебних заведень, є в програмі президента. И есть в программе депутатов городского совета, с которой они шли на выборы, и моей программе как народного депутата. Еще в ноябре, в декабре 2012 года мы собирались с депутатами Ленинского и Заводского района, это наш 75-й избирательный округ, и высказывались мысли о том, как объединить часть депутатских фондов, часть депутатских средств на какие-то серьезные общегородские программы, которые дадут эффект. И надо отдать должное, есть практически полное понимание, как эти средства расходовать. Поэтому, то, что касается Заводского района, у нас шесть депутатов городского совета. Это Александр Бирюк, это Людмила Круглая, это Владимир Полухин, это Татьяна Полищук, это Владимир Болотов, это Михаил Андреевич. Было принято решение, и каждый из них выделил часть депутатских средств на приобретение новых компьютерных классов. То есть шесть школ э, Заводского района получили шесть новых компьютерных классов. С учетом того, что... Дополнительно два класса мы еще купили в 2012 году. Плюс Запорожсталь, надо дать должное, комбинат очень серьезно под руководством Ростислава Шурмы занимается социальными э, программами. Были закуплены два класса. Мы с вами практически в заводском районе полностью оснастили э, новыми компьютерными классами все школы. А предмет информатика обязательно к изучению со второго класса. Осталась одна 47-я школа, мы обязательно это сделаем. Подобная же ситуация в Ленинском районе. Сегодня закуплено три новых компьютерных класса: это депутатское средство из фондов Татьяны Ярмышев, Вячеслава Анисимова, Елены Бондаренко, Андреем Ивановым будет закуплен новый класс Валерием Ивановым. Огородник Людмилой и многими Олегом Серовским, многими другими депутатами Ленинского района, я еще говорю о депутатах в партии регионов, то есть о нашей команде. Точно так же закуп частично отданы средства на приобретение самого необходимого компьютерного оборудования, для того, чтобы все школы Ленинского и Заводского района нашего округа имели возможность обучать наших детей компьютерной грамоты. А мы прекрасно понимаем, что в сегодняшнем мире без э, освоения этого предмета невозможно конкурировать. начиная от того, что просто человек не состоится как э, профессионал э, в, ту, в той или иной профессии, заканчивается тем, что государство не сможет конкурировать в этом социуме, в нашем в котором мы все находимся. І от, до речі, одним із е, добрих прикладів роботи у команді можна назвати закупівлю медичного обладнання. Я знаю, що у цьому році ви вручали документи на нове медичне обладнання дев'ятій міській лікарні, е, дитячій е, поліклініці у Ленінському районі е, поліклініка номер 6 і четверта лікарня Заводського району. Чи плануєте ви і далі рухатися у цьому ж напрямку? Звісно. В девятую больницу мы закупили операционный стол за счет средств депутатских фондов Андрея Коноваленко, Владимира Кальцева, Людмилы Шаталовой. В шестую полик, поликлинику фотокалориметр <coughs> Вячеслава Нисимова, Андрея Иванова, Валерия Иванова, Лариса Ткачева. В четвертую дефибриллятор э, депутаты Александр Бирюк, Владимир Болотов, Людмила Круглая, Татьяна Полищук, Павел Михайлик, Владимир Палухин. Это все средства депутатских фондов, но не консолидированы. То есть, когда приходят врачи, когда приходят учителя, когда приходят наши избиратели к депутату на прием, они задают вопросы. Дальше обобщается весь массив информации, и мы смотрим и закрываем, в первую очередь, самое необходимое направление. То есть, это один из примеров такой, скажем, командной эффективной работы э, э, всего депутатского корпуса. Но здесь. Работа идет от депутата городского совета, заканчивая народным депутатом, а также мэром города, который сегодня является членом партии регионов, и всей нашей командой, которая работает в исполнительной власти. И мы несем ответственность перед нашими жителями, перед нашими избирателями. Есть еще раз говорю, программа, с которой мы шли на выборы, и все, что мы можем, мы выполняем. Уверен в том, что подавляющее количество наших обещаний нам удастся выполнить. На, могу еще сказать, что э, нам удалось в в заводскую районную больницу приобрести новый рентгенаппарат. Его стоимость 1,7 миллиона гривен. Здесь огромные слова благодарности и поддержки нашему губернатору Пиквашенко Александру Николаевичу, который все сделал для того, чтобы именно в заводский район города Запорожья попал новый рентген-аппарат. И он пришел на смену рентгенопараду, который проработал более 50 лет, 63 1963 года выпуска. Хотя я прекрасно понимаю, что у губернатора голова болит за всю область. Есть еще 24 района в нашей области. Поверьте, сельские районные больницы не меньше нуждаются в обновлении материально-технической базы. Но с учетом того, что заводский район, самый заводский район в городе Запорожье, самый рабочий район и самый остро нуждающийся, нуждающийся в этом оборудовании, вот и было принято такое коллегиальное решение. Это пример командной работы, партийной работы. Вот всей вертикали партии региона. Пане Сергію, чи правда те, що депутатську матеріальну допомогу ви також спрямували на закупівлю вартісного обладнання? Да. По статусу, як народний депутат, я имею право получать матеріальну помощь на своє що, буде використовувати ці гроші на своє Тому Я прийняв рішення, я вообще не касался этих денег. Я написал письмо в секретариат Верховної Ради. С просьбой перечислить эти деньги, это более 30 тысяч гривен, на приобретение двух центрифуг и двух электрокардиографов в шестую Ленинскую больницу и в четвертую заводскую больницу. И сегодня это оборудование находится в больницах и работает на здоровье наших граждан. Знаю, что будет следующий год, и я поступлю точно так же. Я знаю, що при ваших громадських приймальнях, при приймальнях народного депутата Сергія Кальцева, працюють юридичні консультації, чи є від них ефект і чи будуть вони працювати у наступному році. Общественні прийомні були відкриті ще осені 2011 року, коли я ще був депутатом обласного совета. весь период моей каденции. На базе общественных приемных открыты юридические консультации, которые оказывают бесплатные правовые услуги жителям Ленинского заводского района, а также я дал команду тем жителям, которые работают в Ленинском и Заводском районе и в отдельных исключительных случаях для остальных жителей города Запорожья. Поэтому обещаю, что пока я буду народным депутатом, мои приемные будут работать. Для справки, в 2012 году они приняли более 2,5 тысяч человек. То есть тенденция достаточно хорошая. И до конца нашего эфира осталась почти минута. Можливо, вы захотите обратиться до громадян Запорожья. Конечно. Мне бы хотелось поздравить всех наших запорожцев с Днем освобождения города. С Днем нашего города. Пожелать им всем здоровья, удачи, успеха, у всего наилучшего. Чтобы все в этой жизни сложилось и сбылось. И отдельно мне бы хотелось поздравить, может быть, уже с прошедшим праздником наших учителей наших патриотов, энтузиастов своего дела. Пожелать им точно так же здоровья, удачи, успехов, оставаться такими же порядочными людьми. И в заключение сказать, может быть, словами великого русского писателя Льва Толстого. Если учитель любит и свое дело, и учеников, он настоящий учитель. Всего вам наилучшего. И на цій позитивній ноті ми будемо завершувати нашу зустріч. Нагадаю, у цій студії був народний депутат України Сергій Кальцев. До побачення.